А потом еще интересно, когда мы делаем, например, закрытую форму, обязательно надо ее прокалывать, потому что при температуре 30-300 градусов уходит химически связанная вода вот, и... Если не снять отверстие, ну, разлетится делится, вообще. Кусочки. Смотрите, я начинаю mm -hmm. от центра, да, смотрите, пальцы сжимаю, вот вместе, да, и начинаю тоже не так это и легко раскатать хорошо колбаску. И, и немножко разводим. Mm -hmm. не, не сильно нажимаем, чтобы она не сдавленная была.

你肯定去那人过夜了。